Плюс еще одна важная новация, которая тоже относится в принципе, к европейским и международным требованиям, это новация, которая касается э, осужденных несовершеннолетних. То есть до внесения этих изменений осужденные несовершеннолетние у нас имели право на краткосрочные свидания один раз в месяц и длительные свидания один раз в три месяца, как и взрослые осужденные. Но минимальные стандартные правила отправления правосудием в отношении несовершеннолетних предусматривает э, обеспечение максимальных контактов этих детей и сведение до минимума их изоляции. В соответствии с этими требованиями мы сняли вообще ограничения, что касается краткосрочных свиданий, хоть каждый день, другими словами. А длительные свидания они могут получать один раз в месяц. Вот. Ну и плюс еще одно изменение, которое касается осужденных по жизненному лишению свободы. Это, опять же, подчеркиваю, это продолжение процесса гуманизации, продолжение несения изменений. Предыдущими нормами была введена прогрессивная система отбывания наказания осужденными по жизненному лишению свободы. То есть после отбытия 15 лет пожизненного лишения свободы и пребывания в двухместных камерах осужденные могли переводиться в многоместные камеры с возможностью посещения культурно-массовых мероприятий. Еще через пять лет в случае положительного поведения они переводились в общие жилые помещения колонии максимального уровня безопасности. Но при этом сохранялась где-то дискриминационная в определенной мере норма отдельного все-таки их содержания у других осужденных. То есть помещения одинаковые, уровень безопасности одинаковый, но все равно их нужно было разделять каким-то образом. На сегодняшний день это урегулировано, и они могут содержаться с другими осужденными, то есть которые находятся в колонии максимального уровня безопасности и не осуждены к пожизненному лишению свободы. Ну, в определенной мере, это может звучать громко, но в определенной мере это где-то будет содействовать их социализации, где-то мотивации к положительному поведению.